3 августа, 7 часов утра. На улице Армагеддон. Полностью залитый двор. Вот порог. И вот уже к порогу подходит вода. Двор весь залит. И скоро из-под ворот пойдет вода во двор. Дорога уже полностью вся залита, и уже некуда деваться в воде, и она пойдет к нам во двор. В общем, сегодня нас немножко подтопит. Или немножко, или немножко. Смотрите, что делается у нас со двором. Все, дорога вся поплыла. И еще чуть-чуть. И пойдет к нам вся эта вода во двор. Уже начинает течь под ворота. Закрывают полностью весь двор в воде. Ребята, ну что это за лето? Вчера только приехали с Бердянска, неделю отдыхали. Какая там красота. Тишина, покой, солнышко светит, море полный штиль. Таких дождей, не знаю, как сегодня, но неделю дождей у них не было. Приехали домой, хотели позаниматься растениями, немножко подпушить огород. Я хотела заняться розами. И не знаю теперь, когда я влезу в цветник, чтобы что-то с ними сделать, с розами, чтобы привести их в порядок.